Под таким псевдонимом. Ну, короче, первый раз не идет по нас. Вопросик такой. Социалочку или такой, дешевненькую? Первый Дышим. раз... Не нормально, братанчик, что-нибудь за душечку, чтобы вообще нормально Социалочку давай. Сами напросились. Первый раз не Михайлов а Стас, поэтому социалочку. А Запомним. Как бы тут со светом определиться. Короче. Встретил я как-то знакомого, озабоченного тяготами жизни и несправедливости, и спросил он. «Разреши тебя спросить?» Я ответил, конечно, спрашиваю. Он, «Почему? Почему прекрасные ублюдки?» Это раз. «Кто за сбор?» э, Извиняюсь, ошибочка текста. «Что за сброд?» И «Как нам быть?» Короче, подумал я минуты две, пьяный вдрызг, ну, что-то сообразил. Ну, смотри. Друг мой, ты сердечный раз прекрасный. Не все люди говно, в каждом окружении, свои воздух и вода. Рыбы поймут. Короче, ну есть характеры и личности, это раз, а есть, извините меня, паразиты и личинки. Живут, превозмогают, достигают высот. Это раз. А вон одна, блин, каждый божий день мед и под трипами ЛСД, блин, жрет килограммами, лазит в яблофоне лица. Тот самый хуй на блюде ищет, коим забивает, черт знает что, господи. А второй никак не сдохнет, пытается все поставить здоровый труп после себя мухами на сиденье. Господи, черт его пойми. Как его там, три буквы, да? Ну да. Э, что тут у нас дальше? А, ну да. А все от того, что нет мечты и цели, нет, блин, к чему стремиться, сделать себя полноценным или полноценной, зависит от вашего пола, человеком. Хочешь быть счастливым, будь им, по сути, но ни разве не так. А то сидят и жрут говно, господи. Без вкуса и цвета. Чеф не может на воздух подняться. Что за сброд? Кстати, социалочка. Чего бы. Кто против тебя? Сговорились. Эки ты лишний. Масоны, иллюминаты. Серьезно? 21 век. Камеры, интернет. Тонкие стены в коммуналках. Очередной сосед, с коим ты выпиваешь по вечерам, доносит своему хозяину. Или кто он там у него, нижний или там... Ну ты понял. Он знает, что ты ешь и пьешь, на что ты дрочишь, с кем ебешься. Кому ты, сватый и брат, и кто тебе коловрат на ягодицы нахуярил? Как и нам быть? М -м -м. Да ничего особенного, быть нормальным человеком, помогай старушкам. Болтай с людьми по душам, а там и другом станешь, сватом, братом. Держи хвост пистолетом, Полу а минуту. там и связи, и помощи, подружка. Короче, не ломайте себе мозги.